еще не добрался. А вот топинамбур я повыдергивал. Он у нас в этом году вырос высоченный, огромный. Ну и плоды есть. Вот сейчас потянул за стебелек. А стебли вот какие, смотрите. Ого-го. Вымахали. На таких стебельках. Представляете, плоды какие. Топинамбур, топинамбур. Земляная груша. Сейчас возьму ведро. Очень ценная и полезная вещь. Будь то мужчины, будь то женщины. Богата всем. Микро-макроэлементами, витаминами. Вот, видите что? Даже на рынке у нас продают. Топинамбур, земляная груша. Чистится и делаются салатики. Да, Шуня, да. Только ты это не ешь. Шуня-нюня пришла помогать. Ну вот, что побольше возьмем домой, что поменьше закопаем, пусть растет. Да, Шуняня, Шунянь, Шуняй. Да-да. Куда ты полез, а? Куда? Шунька, Шунь. Шуняй. Кто там? Че у тебя подбородок грязный в земле? Дай вытру. Ой, ой. Ой, симпатюша. Нюша, симпатюша. Как ты залезла сюда наверх, а? Как ты залазишь? А? Шунянька. Как котик лазит? Вот так? Вот это да. Ну, залазь на меня. Залазь. Не хочешь? Ты ж такой злюкой. Куда ты лезешь на меня? Не надо. Скажи, то залазь, то не надо. Я тебя боюсь. Ты такая шкрябалка. Ня-ня. Ня. Иди Тане помогай. Иди. Иди. Вот еще раз тут, видите, топинамбуры какие. Да, вымахали на той земле, которую мы завезли. Очень хорошо все выросло. Собирай плоды, ягоды. Собирай. Иди, вон Масяня пришел. Иди. Идемте, малые, посмотрим, что Таня делает. Где вы тормозите? Вперед за мной. Вперед, вперед, косолапые, косолапые, косолапы. Привет. Hello, hello. Я говорю, может, эту листву. Это от малины. Это даже не листва. Тань, мы все туда Туда. Ну хорошо. отвезем на компостную нашу так называемую кучу. Угу. Потому что тут непонятно что вообще. Вот так и живем. У меня еще так. цветы. Цветы были. Что были? Во, есть. А пусть растут, не буду я их Были, есть и будут, да? выбрасывать, да. Там еще он у меня букет красивый. Ну, они уже. Пусть Никакие. все равно веселее в огороде. Здравствуй, толстый. Здравствуй, толстый Тёпа. Такая любовь. А топинамбур, кстати, мало того, что салаты вкусные и полезные, с маслом подсолнечным, там можно, наверное, с яблочком натереть. Очень вкусно. Да, у меня много рецептов. Я буду делать салатики и показывать вам. Хочу сказать полезную информацию женщинам в нашем возрасте.
когда-то я вычитала, в конце октября надо вот этот, как он, столб или Ну, ствол, стебель. или стебель, Стебель, да, срезать, растение. нарезать кусочками такими, ну, небольшими такими. Ну, я вот, мне Саша топором рубил, я приносила их домой и сушила. А потом брала горсточку и заваривала в кастрюле. Ну, они покипят у меня немножко, эти стебельки. И я парила руки. У меня болели, вот косточки начали увеличиваться, так болели пальцы. И вот я вычитала, Шунька, не мешай, вычитала, как можно полечить. И я все время на день по 2 раза парила эти руки. У меня в кастрюле теплым, не горячим таким, не горячей водой, а теплой. Вот оно настоится. И я руки, можно, наверное, ноги, косточки тоже на ногах у женщин преклонного возраста. Ну, уже начинает, как говорить, в организме идут изменения. Суставы болят, да. Там косточка, там суставчик, там пальчик кривит. В общем, вот для кого, может, это будет очень полезно. Попробуйте. В этом году я про них и забыла. У нас такой топинамбур, прям я не знаю, как орех грецкий. Глянь, стебель какой. Да. Вот так вот. И все, и у меня прошли, у меня не стали болеть эти пальцы. А то просто хоть криком кричи. Шуня! Шуня прижилась. Шуня лай. Алла ее кормит. Шунюнь. Что ты делаешь-то? Шунька, говорит, у нас тоже живет. Ну и хорошо. Тёпа рыжий приходил. Сейчас маманька, наверное, прибежит. Вот эта черномордик. Ой. Все. А я там, возле забора. Малина разрослась. Короче, надо ее убрать оттуда. Чтобы она не мешала нам. Ни нам, ни соседям. Шунюшка. Ой, как Сашу любит. Ой, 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 ой. Шунюнь. Пойдешь. Скажи, ни за что. О, Иди к Тане. Пойдем. Ух, сейчас бубухнешься. Подлизка. У нас была раньше кошечка такая на даче. Подлиза мы ее звали. Лизой мы ее звали. Подлизой. Да, говорит. Дозвонились до папы, поздравили его с днем рождения, пожелали ему долголетия, крепкого здоровья. Я говорю, скажи, как ты себя чувствуешь? У меня все нормально. Я говорю, ну и молодец. Сестра говорит, давление, мы его сегодня в космос будем отправлять. Говорю, кого? Деда? Я говорю, за что? А у него давление 120/80 и пульс 70, представляете? Так что, папа, тебя еще раз с днем рождения. Распрямляйся. Зачем ты согнулась-то? Шунька лезет. Ну, не лезь, не целуйся. Все, Как Таню любишь, покажи. покажи, как Вот ты так меня вот. любишь. Ой, как хорошо. Ой-ой-ой. Так любишь меня. Покажи. Ой, какая умница, девочка наша. Ой-ой-ой. Ой, пырялочка. Вот так, Таня. Все, Им хорошо, тепло. надо костер. Что-то я забросил. Костер вот так. потух. Костер потух. А надо это все сжигать. Сегодня погода Еще класс. шиповник надо обрезать. Работы много, как всегда. Печку топим и картошку варим. Сейчас пойду картошку посмотрю, чтобы не переварилась. Пойдем, Шуня. Вперед! Кабанчик, песенки пой. Пой песни. Вот. В моем исполнении песня для зрителей нашего канала. Да, Антюха? Пойдем посмотрим, что делает Саша. Саша ждет ветки. Саша и Таня, Все работаем. коты, все помогают. Пришла соседка, и они все за ней побежали. На обед. Фантик не побежал, потому что там Тёпа его гоняет. Хотя это жилье было Фантика. Когда-то они там жили с братом и сестричкой. Потом появился Тёпа, родился, и все. Началась у них война.
Фантик то мирный кот. Он ни с кем не дерется, он всегда на примирение идет. Ну, некоторые, скажи, рыжие коты. Тёпы, скажи, меня гоняет. Дал на лапке. Зайчик. Эх ты. О, какой он кабан. Кормят Кабан, его тут понятно. все. На улице сегодня прям хоть загорай, да? Я уже свитер снял, одел эту безрукавку и все равно спина мокрая. Да, плохо. Я помню, жгли мы пионерские костры. Здесь? Нет, в лесу. И никто нас не ругал, замечаний не делали. Где воды-то не было в лесу, а жгли костры, сосновые эти шишки, хвою. Костер был ой-ой-ой какой красивый. Ну, значит, мы же были с учителями. Они, наверное, тушили его, но я ничего не помню. Законы были другие, все было по-другому. По-другому, да. Сейчас в лесу нельзя ничего. Да сейчас не здесь разжигать. тоже нельзя. Ни костры нигде, ни в России, ни у нас, Да, правильно. ни за границей где-то, в так называемом дальнем зарубежье. Пантя, что ты думаешь по этому поводу? Что Ой, ты ой. думаешь по этому поводу? Скажи. Так что вот, отрезаю шиповник. На камеру, на камеру. Спой песенки. Просили? Мы давно обещали, а вот сейчас, скажи, исполнила. Аня, дурачок залежал. О, собака. Надо ее выгнать. Песик забежал с ошейником, видно, домашний. Хромает на одну лапу. Сейчас я его угощу. Молоденький. Молоденький, видно, песик. На, иди сюда. Кинь туда-сюда, кидай ко мне, чтобы он туда не ходил на территорию. Все, на еще. Привет. Это мамка Масянькина. Не Масянькина, а Шунькина. А Масянька ей брат. Понятно. Солнышко село, мы идем домой, поработали, подышали воздухом свежим. Сегодня, кстати, вчера звонила мама моя, она живет на набережной и говорит, открытие елки на набережной. Наверное, будет концерт где-то около 5 часов вечера. И будут зажигать елку. Кошку вот 4 раза кормили, и она снова приходит. Вот через 5 минут все мяукает. Дымок такой. Серенькая, симпатичная. Костер жгли. Повырубал я весь шиповник. Он снова вырастет. Вон что. Еще нарастет столько, что надоест. Все, идем домой. Да, Таня? Все, всем до свидания. Видно, комары летают. Вот они. Ки-ки-ки-ки. Сирень Сирень. скоро зацветет у нас. Сирень сиреневая, да? А самшит какой красивый зеленый. Осталось только, чтобы цветы повылазили. Но если мы рукколу едим до сих пор, И петрушку с сельдереем. петрушку сидеть. Что тогда говорить про сирень?